Вчера в ночь ветер был. Просто жесть. Все раскидал. Вот эту штуку тяжелую невозможно завернуть. А он ее завернул. Линолеум. Весь подиум выдрал. Короче, вот так все завернул. Выкинул. Все коврики. Короче, все перебронил мне тут во дворе. Залетел. Ветер просто мощный. Я на Шмидта вечером вышел, когда с квартиры шел. Я не знаю, я за стенку держался, за поручни, за стенку идти было невозможно. Это жесть, что творится. Второй день сегодня ветер продолжается такой мощный. Вроде послезавтра закончится. Ну вот, тренировочка с утречка на 2 часа. Все разобрал, все расправил, избавился немножко от листьев, дом немножко помыл, почистил. Линолеум пришлось порезать, потому что он порван уже. Вон там кусок порезан, порван. Я его по краю вот так запустил и прикрутил с широкой шляпой, с саморезом. Теперь он никогда не улетит. И никогда никуда. От мелких листьев нельзя избавиться. Вот эти керхеры мыл, бесполезно. Это надо как-то выковыривать. Такие вот поганые листья летят у нас от соседа. Вот там гнилое дерево. Надо его срубать. Вот. Ну, так более-менее чисто стало. Кстати, солнышко выглянуло и потеплело. Погодка нормальная, разгуливается. Сейчас пойдем гулять. Всем привет. Сегодня у нас 5 число. 5 ноября. Гадкая погода уже 3 дня, наверное, уже несколько дней стоит такая вот. И ветрище просто мощное. Вчера я вышел прогуляться, и меня чуть ветром не унесло. По прогнозам говорили 33 метра в секунду. Но я прикинул, что все 50, наверное. Это если на 3,6 умножить, то где-то 180 километров в час. Представляете, с такой скоростью вас хреначит. Я сильный, но мне пришлось держаться за забор, идти. И это невыносимо было просто. Нереально просто ветер был. Да, он, в принципе, и сегодня ветер такой. Сейчас, правда, немножко потише стал. Но ветер ледяной, просто ледяной. В прогнозе написано 3 градуса Цельсия, ощущается как -7. Вот и представьте теперь на югах. Да, у нас тут зелененькая трава еще, где-то листва есть. Собственно, вот такая вот осень. Да, она зима ближе тоже такая же. Будет даже зимой, может быть, теплее. Но когда вот эти вот ледяные ветра, это жесть просто. Очень холодно. Я сейчас, наверное, по набережной не пойду, сверну на Победу, пойду до Первомайской, по Первомайке пойду, вчера там шел, ветра поменьше, комфортнее идти, так что зайдем на Первомайскую площадь. Я вчера там проходил в темноте, обратил внимание, что сделали фонари, везде поставили. Площадь осветили. Прикольные современные технологичные фонари. Как раз экономные. И их там много. То есть, в принципе, я думаю, что в сезон там будет прикольно отдыхать, сидеть. Лавочек очень много сделали, скамеек. Ну, не скамейки, вернее, скамейка со спинкой, а лавочки без спинки. Конечно, печально, что без спинки, но, тем не менее, и спинки. Ой, урны там стоят. То есть, в принципе, будет классно, я думаю. Вот только-только с моря немножко отошел, и уже более-менее нормально. Так что, да, вот кто хочет кислородом надышаться, пожалуйста, можно выйти на берег за 5-10 минут, там надышаться кислорода на всю неделю, что голову проветрит. Вот. А я в основном сейчас только до квартиры гуляю, но вот эти вот, сколько у меня там, 8 километров туда обратно получается. Так что с Игорьком даже никак не выберусь, хотя он, говорит, купается. Ну вот уже тоже пару дней, наверное, не купался.
все-таки надо будет выбраться. Блин, ну в такую погоду холодную я уже вот прям вот как в том году, видимо, боюсь уже залезть. 3 градуса, очень холодно лезть, конечно. Вода хотя еще тепленькая такая, градусов 10, наверное, есть. А может и меньше уже после этих холодов. Вот еще дальше от моря ушел. Тут в городе вообще почти ветра нету. Тут уже можно идти комфортненько. И не знаю, даже можно капюшон, наверное, снять будет. Да, что-то привык к капюшону, знаете, там тепло так. Уже не хочется снимать. Пойду уж так. Вчера по улице Морской шел, там гравий вот такой вот. Такая щебенка. По ней не очень удобно идти, на самом деле, но, по крайней мере, ветра было меньше и не так сдувало. Потому что, знаете, идете, даже капюшон, если у кого он не сильно завязывается на лице, то улетал просто на затылок. Вот. Так что вот такие тут ветра, ребятки, очень сильные и бывают очень холодные. На самом деле, на фоне высокой влажности так вот холодно. Оно, вы знаете, когда говорят, у нас в Сибири там морозы бывают очень сильные, но все знают, что сухой мороз, он не так ощущается, как когда влажность очень высокая. Тут минус 5 будет, как минус 20 чувствоваться, а то и сильнее, потому что очень влажный воздух, и кожа, она набирает влагу, и, соответственно, любой легкий мороз, а еще и ветер, если сильный, то очень чувствуется, ребятки. Поэтому природа наградила южные края повышенным климатическим температурным режимом, и, ну, наверное, не так морозно, не такой низкий холод, как на севере. Подходим к Первомайскому парку. Здесь, видите, деревья уже подстригают. Правда, это надо было делать до вот этого вот урагана, иначе, видите, ветки ломаются. Там где-то я шел по Первомайке, ветка огромная сломанная лежит. Если будем сейчас там идти, я покажу. Скорее всего, она упала из-за ветра. Ну, хорошо, что не на какую-то машину, как обычно бывает. Это, знаете, ролик в YouTube показывают, как придавило там крышу, потом страхование не выплачивает и так далее и тому подобное. Сейчас я вставлю ролик, какой парк вчера ночью был, и сейчас сниму, какой днем. Друзья, Первомайский парк. Днем я потом еще сниму обзорчик, просто хотел, сейчас вот мимо прохожу в ветреную погоду, но вот решил спрятаться здесь за деревьями, снять. Вижу, здесь некоторые подвижки прошли. Все-таки по проекту идут работы. Площадку спортивную заморозили, но я потом сниму еще поближе. Детскую там кое-как открыли, но все равно там еще ничего не работает особо. Дети разворошили. Но вот сейчас я смотрю, здесь свет поставили прикольный. Вот такие вот столбики. Света везде натыкали, очень много. Но это хорошо. И поставили скамеечки, вот такие лавочки. Я такие проектировал, делал. У меня заказывают такие модельки. Вот они простые, интересные. И урны. Такие урны. Вот. В общем-то, неплохо сделано. Везде очень-очень много сделано. Во всех местах налепили. Вот. Так что скоро здесь можно в парке тоже отдыхать, сидеть и проводить вечера. Я думаю, что еще доделывать будут очень много всего. Вот. Там доделывать придется много. Плитка там еще где-то лежит. Вот. Площадку эту нужно запускать, ребятки. Деревья сажать, потому что вот старые деревья надо выпиливать нафиг. Вот. Вот начало парка, ребят. Здесь вот дорожки всякие. Это с правой стороны. Вот. Скамеечки вот такие вот. Вот такие скамейки наставили. Но это правая сторона, она еще не доделана. Вот с той стороны ремонтирует. Вот с той стороны там вот спортивная площадка, которая пока забинтована, не работает. Там покрытие должны сделать. Столбы все вот эти поставили. Вот их много натыкали. Везде, видите, они светятся очень классно и экономичные. Вот. Скамейки везде стоят.
Вот, даже вот там, где детская площадка. Но там, я так понимаю, еще что-то делать будут, потому что там куча плитки лежит. Это не старая, это, наверное, новая плитка. Не знаю, короче. Посмотрим дальше, посмотрим, что будут делать. В процессе будем ходить, увидим. Вот, площадь прошли, идем по Первомайской улице. Здесь, в принципе, хороший асфальт. И вот так вот ходить, если куда-то что-то, тут нормально. Я частенько по ней гуляю, поэтому гулял. Единственное, что только здесь не убираются. Вот валяются листья кучками огромными. Все здесь везде, в листве, во всех вот этих вот. Ну, кстати, вот вижу, деревья подрезают. Деревья подрезают, значит, можно подрезать старые. Вообще, по сути дела, как бы их надо подрезать. У нас там на Кропоткина очень старые деревья. Вот. И вот их надо вот такие рубить. Иначе они потом падать будут и провода ломать, рвать. Если сами собрались в кучу. Сейчас прошел, там дедулечка молодец. Убирается потихонечку. Вот. А здесь вот, владельцы магазинов и так далее в своей территории даже не хотят видеть мусор. Ну, я считаю, что это уже человеческая небрежность. Обратите внимание, в крупных городах, вот в Москве, например, там в Санкт-Петербурге, люди как-то больше к чистоте относятся. Вот, кстати, провод вчера оторвало. Так до сих пор и валяется. Я не знаю, что за провод. На машине вот он здесь вот лежит. Вот, смотрим. Это, скорее всего, интернет-кабель какой-то. Это не электрический. Но, тем не менее, всем похеру на это обстоятельство. Вот я не договорил, что очень сильно зависит от ментальности людей, их внутреннего состояния. Если у них внутри чернуха, они сами по себе небрежные такие люди. Они конфликтуют с другими людьми, они всегда обманывают, плохо себя ведут, вообще в принципе в социальном обществе ругаются с соседями, такие вот склочные грязные люди. Скорее всего, они не будут никогда убираться, они убираются только у себя во дворе, за собой и так далее. Они стараются не обращать внимания на вот мусор, который вокруг их дома, не помогают соседям, относятся очень пренебрежительно к социальным стандартам. В больших городах такого нету. Там, ну, хотя, в принципе, есть, наверное, да, я обманываю, скорее всего, есть. Просто на большую массу размытость вот это вся идет. И там еще социальные... Вон, грецкие орехи валяются, ребят. Я не знаю. Посмотрим. Цены. Ну, они такие полугнилые, ребят. Вот, можно собирать и выбирать, там хорошие, нет. Он еще дерево шатнул, раз нападает. Ну, здесь они вот так просто валяются, никто не собирает. Чернеют они, ребят. Чернеют с какого-то года, они начали чернеть постоянно и не взрывают здесь. Ну, вернее, как какая-то болячка их губит. И не получается местных орехов. А раньше, говорили, очень много было. Игорек рассказывал, что постоянно набирали большое количество орехов, ели. Поэтому он так любит грецкие орехи. Но они вообще полезные, по сути дела-то. Такие. Орех здоровья называется. Ага, вот я вам говорил, ребят, про вот это дерево. Вот такой сук огромный. Видимо, он на дорогу упал. Кто-то его сюда отволочил, так и бросил. Вот такая вот огромная хрень. На тропинке не пройти. Вот, прям выломало ветром. Но социальные службы и не чешутся. У них задача там парк приукрасить, почистить и так далее. Но вот такие вот деревья старые, гнилые, им не надо ничего с ними делать, короче. Не их задача. А задача не входит в задачу. Как это? В техническое задание не вошло, значит не надо делать.
дополнительно. И сообщать руководству, что там-то есть работы. Короче, не знают люди, как доложить начальству. И не хотят. Проще отдыхать за одну и ту же зарплату. Вот и все. Ребятки, памятник Сергия Романа. Кто знает. Вот. Сюда. Школа, рядом школа-лицей. Дочку вводим дочку. Ну, вроде пока ей нравится, нормально. Не знаю, сейчас вот я иду как раз ее отвезти в школу, чтобы мелкого на улицу не собирать. Слушайте, а разогрелось солнышко, прям иду, чувствую нормально, припекает даже через куртку. Сейчас придется раздеваться, хотя это опасно тоже, знаете, там тучка пролетела, опять ветерочек и опять холодно становится. Ну, не холодно, сейчас я разогрет, вообще не жарко, потому что я быстро иду. Вот школа, короче, школа-лицей. Вот, сейчас у них 13:30 занятия. Надо. Вот здесь мы с заднего входа вводим сюда, в школу ее. И тут мне вот интересно, знаете, магазинчик вот тут сбоку, типа канцтовара. Но на самом деле там всякие еще ништяки для детей продаются. И я так понимаю, что они деньги детей из кармана вытаскивают. То есть у меня вот есть, постоянно туда бегает, какую-то хрень покупает, эти всякие слаймы, фигаемы, еще такую дрянь. И вот они здесь на углу работают на благо наших карманов и финансов. Кошелечки должны иметь свойство пустеть, иначе пузатые кошельки никому не нравятся. А на карте деньги не камильфо держать. Вот так. У меня задача сейчас забрать дочку и отвезти в школу. Вот туда-назад. Жена уже навстречу идет. Мелкий вроде дома сидит в планшете. Мы его особо не оставляем одного. Он такой суетной. Но я уже жене сказал: тренируйся. Там, сейчас я приду. 5-10 минут. Раз, ушла, пришла. Главное, чтобы не это самое. Он. Ну, вот когда в компьютере сидит, в планшете, они обычно молчат. Такие молчуны. Играют, вроде не обращают внимания. Но главное, на дольше пока не оставлять. Все-таки такой дотошные дети, когда это плохо. Вот. Сейчас заберу дочку, вернусь назад, туда к школе отведу и пойду на квартиру. А жена сейчас просто пойдет сразу домой. Возвращаться будет в обратную сторону. Планы поменялись. Вон они чешут все троем. Я думал сейчас... Блин, я всегда предлагаю какой-то оптимальный способ. Не хочет оставлять его, боится. Ну ладно, что. Ну зато прогуляется тоже мелкий. Ноги немножко растопчет. А то что, сидит целыми днями тоже. То игрушки, то у него это. Хотя они сегодня уже гуляли по больничкам туда-сюда в садик. Там всякие справки собирали еще. Вот. А что я иду навстречу? Сейчас все равно назад идти с ними. Все. И не пойду дальше. Буду здесь стоять, ждать. Нефига. Вот тут домики покажу вам. Вот такие небольшие сарайчики обкладывают кирпичом. Более-менее культурно становится. Крыша, кстати, вон металлическая. Блин, мне бы что же легкую металлическую сделать, утеплить ее также пеной. Залить. Ребятки, вот я говорил про такую декоративную отделку. Это панелями обшивают, только я не знаю, как с земли. Наверное, ровно по уровню делать надо. Поднимать. Но это не то, это не пир-панель, это мягкая. Может быть, утеплили стену, а потом ей зашили. Скорее всего, вот там, видите, с угла толщина. Но только единственное, что углы не очень. Вот эта вот доборка. Я бы, конечно, заказал в комплекте с доборкой. Есть специальные под кирпичики доборки, уголки красивые. Вот ими можно, конечно, сделать. Можно просто пеностиролом утеплить стену и вот сделать вот так вот. Тоже неплохо смотрится. Декоративно. И с гарантией на много лет. Ну или обложить нормальным кирпичом, что практичнее. Да. Или вот делают тоже такой же вариант, только другая плиточка. Ползем потихонечку в школу. Савику дал рюкзачок понести.
Как будто в школу идет. Ну и что тащит он сам с книжками. Зато тепло ему. Давай, я заберу, Савик. Сав, снимай рюкзак. Давай, я понесу. Давай. Пойдемте скорее, а то есть в школу опоздает. Я ее поведу вперед тогда, ладно? Пойдем есть. Я тебе свой дам, Сав. Да, есть. А то сейчас пока Сав ползет, мы тут опоздаем в свою школу. Так, сюда нам поворачивают. Да. Вот. Видишь, как удобно сроки снимать. Чего вы нас отвлекаете? Мы ролик снимаем. Пока-пока. Да, есть. Можете камеру с собой дать в школу. Вот так вот. Ветер даже такую штуку уронил. Это типа афиша, что ли, стояла. Вчера сильно очень был, конечно. Вот тут между домом он особенно концентрируется. И прям ударной волной. Видите, солнышко выглянуло, погодка-то разгуливается, ребят. Даже на солнышке тепло. Правда, сейчас я по Шмидту пойду, там холодно будет. Ну ладно. Набрал поесть, пойду готовить. Готовить и обедать. Обедать, блин, на время. Ну, время 13:51 уже, а я еще даже и не обедал, и не завтракал. Но у меня периодическое голодание мое. Вот. На часах уже 8 километров натоптано. Значит, сейчас еще до дома 3 километра или 3,5. О, ништяк. Ночью что-то покатался, кому-то в жопу въехали. Вот тут сервис рядышком. Пусть чинят. Солнышко на миг выглянуло и решил свернуть на набережную, прогуляться здесь вдоль моря, посмотреть. Не знаю, как-то оно притягивает постоянно море. Хочется вдоль него постоянно гулять, а не просто по улочкам. Хоть здесь и ветерочек, сейчас он будет в спину дуть. Надеюсь, не так холодно будет. Вот такая вот погода, ребят. Сейчас облака, завтра вроде солнце передают, уже все это разгонит. Здесь еще плюс, около побережья постоянно вот такая вот фигня. День-два, и все разгоняет, и потом солнышко. Вот. Либо вот облака, либо солнышко. То есть нет такого чего-то среднего. Вот эта вот муторная погода такая, типа неделю, 2-3. Вот так вот. Стабильность погоды. Листы на месте. Вот все время вот здесь хожу, короче, и удивляюсь, сколько здесь земля стоит. Вот площадь большая, огромная. И несколько строений, фундаменты заложены. Вот за этой штучкой, вот за этой несколько зданий уже таких вот. И вот почти до Шмидта туда эта площадь тянется. Блин, сколько ж денег-то? 100 000, наверное, за эту землю. Потому что здесь все это на берегу. Вот прям здесь на берегу. Я думаю, стоит прилично. Даже вот этот вот соседский домик, тут небольшой участок, соток 10, чуть побольше. Тоже, наверное, прилично стоит, наверное, денег нет, строится. Но в этом году они строятся. Дорого, блин, дорого. Что? На море. Надел перчаточку на руку, сверху камеру. Холодно, блин, идти. Руки мерзнут в любом случае. Ну, такие вот волны сегодня, ребята. Тоже опять с переливами. Видите, солнце местами тенечек. В тенечке реально холодно. На солнышке реально тепло. Теперь я понимаю разницу, когда пишут там, ну, так 5 градусов, ощущается как там -5. Вот, это когда ветер сильный, ледяной, как кондиционер с моря дует. Вот. И второй вариант, когда 5 градусов, и здесь ощущается как +15. Такой тоже может быть, кстати, завтра нам так и будет. Ну, когда ветер закончится, с солнышком очень тепло. Очень становится тепло, прям жарко даже.
холодно. Столовка еще работает. Вот сюда можно ходить кушать. Вот здесь вот продуктовый магазин. Сейчас зайду. Я тут квашеную капустку беру офигенную. Что-то давно не брал. Надо сейчас зайти взять. У меня как раз там покушать есть. Сейчас квашеной капусткой перекушу. Ништяк. Прям она здесь хорошая, ядреная. Куплю себе килограммчик, наверное. Я буду каждый день есть витамин С. Все, купил себе. Килограмма там не было, поменьше немножко. Ну, капуста, конечно, отменная. Прям советую там брать. Ну, кто приезжал, кто брал, наверное, пробовал. Очень вкусная. И еще взял 3 головки чеснока большие. Тоже маринованный, тоже вкусный. Витаминчик все равно надо потреблять. Все равно к зиме теряются витамины, и надо их есть побольше. Иначе начнутся всякие болезни, еще что-то. Вот, организму нужно давать стимул жить дальше. Фрукты, овощи, все потреблять. Конечно, хорошо в свежем виде, там больше витаминов, все это консервация, она не очень хорошо, но тем не менее и этого хочется тоже чуть-чуть. Ну вот, друзья, солнышко выглянуло, погодка вообще супер стала, видите как. А еще иду здесь вот по аллее, она красивая такая, сейчас я вам покажу. Не успел снять, батарейка села. Ну ладно, на ходу, кстати, удобно очень менять. Раз достал, не останавливаясь. У меня плюс еще кардиотренировка на часах идет. Вспомнил, что хотел сказать. Всяким комментаторам и хейтерам, которые пишут: да у тебя там всего там столько-то подписчиков, там это все остальное фуфло. Слушай, я буду таких людей банить нахер. Это вот эти дебилы, которые не понимают, что я в ранних роликах говорил, что я не блогер. Мне не очень важно, сколько подписчиков, важно качество этих подписчиков. И что те люди, которые есть, и действующая аудитория, которая смотрит, это мои подписчики, мои друзья, родственники, близкие. И контент я снимаю только для них. Не для хайпа. У меня монетизация не включена, мне это не нужно. Я зарабатываю хорошо, поэтому... Так. Ну а на сегодня я с вами, ребятки, прощаюсь, но... не прощаюсь навсегда. Ролик я, наверное, сегодня смонтирую. Пусть он будет такой вот прогулочный, ломаный. И не за всю неделю. Иначе за всю неделю получится слишком большой ролик. Вот. Будем экспериментировать, будем смотреть. Если мало материала, будем делать из нескольких дней. Если материала достаточно, то буду делать вот как сегодня, один ролик и выпускать его на канале. А так что, ребята, всем пока-пока. Подписываемся, ставим лайки, комментируем. Все друзья мои, недруги, можете свалить с канала и отписаться нахрен вообще. Так что до новых встреч в новых сериях, ребят. С вами был Ейский Citizen. Вот такое вот у меня блюдо на обед. Находил я 11 километров. Можно теперь отблагодарить себя едой. Пита. Лаваш пита. Внутри перетертая грудка. Или там какой-нибудь бекон. С сыром смешано все сразу. И, собственно, на сковородке сделано с яйцом. Очень вкусно. Классная вещь. Просто вообще объедение. И котлетки куриные, ломаные, под устричным соусом. Вот такая вот вкуснятина. Плюс вот в этой штуке она не разваливается. Очень классно есть ее. Она обалденная. Сыр слепляет все. Очень вкусно, ребят, советую.